Привет, друзья! Сегодня разберем песню «День Победы». Песня «Победитель» по результатам голосования на моем сайте samouchkanagitare.ru. Сыграем песню в тональности ля минор, тональность простая. Сыграем вступление, куплет, припев. И я подробно расскажу, как что играть. Приступим! Победы, как он был от нас далек, как в костре по душам таял уголек. Были версты, обгорелые пыли, этот день мы приближали, как могли. Это день победы, порохом пропах. Это праздник сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Для начала, по традиции, разбираем аккорды. Первый аккорд ля минор. Первая струна открытая, вторая на первом ладочке, третья, четвертая на втором, пятая открытая. Играется переменным басом, бой пятая, потом шестая. Следующий аккорд ре минор. Первая на первом ладочке, вторая на третьем, третья на втором. Басовая четвертая, потом пятая. Дальше аккорд ми мажор. Первая, вторая открытая, третья на первом, четвертая, пятая на втором ладочке. Басовая шестая, потом пятая. Следующий фа мажор. Баре первый лад, третья струна на втором ладочке, четвертая и пятая на третьем ладу. Басовая шестая, потом пятая. Дальше аккорд ля мажор, септ аккорд. Первая открытая, вторая и четвертая на втором, третья открытая, басовая пятая, потом шестая. Следующий аккорд соль мажор. Первая шестая на третьем ладу, пятая на втором. Бас играет шестая, потом пятая. Дальше аккорд си мажор. Септаккорд. Первая, третья и пятая струна на втором ладочке и четвертая на первом ладу. Бас играет пятая, потом шестая на втором ладу. Пятую играем, потом переставляем палец на шестую. Вот так. Вот и все аккорды в песне. Там в процессе еще что будут, какие аккорды, я расскажу. Итак, разберем бой. Я много перебрал боев, но пришел вот именно к этому. Песня играется как бы в марше. Но если в марше играть, можно играть, это на ваше усмотрение, можно просто щипками играть в сильную долю. Играть басовую струну в зависимости от аккорда и три нижних щипать. День Победы. Та-та-па-пам-па-пам. Можно так играть. Ну, я выбрал именно такой вариант. Давайте я вам расскажу, как я играл. Значит, играем переменным басом. 5. Дальше из кулака разжимаем пальцы. Сначала средний, потом указательный. Играем по нижним четырем струнам. Дальше. Второй бас. И делаем заглушку. Заглушку делаем так, ложим ладонь на струны, удар и ложим ладонь. Вот так. Дальше. Еще два удара. Бас первый, заглушка и второй бас. И заглушка.
И все вместе. Надеюсь, с боем тоже все понятно. Итак, разберем соло, что игралось в начале песни, вступление. Играет четвертая струна, второй лад, вторая нотка, третья струна, пятый лад. И дальше третий лад, четвертая струна. Дальше. Играет четвертая струна, три, пять. Потом третья, четвертый лад и вторая, третий лад. Дальше. Обратно возвращаемся. Третья и четвертая. И две нотки потом на четвертой струне. Третий и второй лад. Сначала. Дальше вторая часть. Играет четвертая струна 2, 3, 2. Третья струна на пятом ладу и на втором третья. Дальше. То же самое 2, 2, 3, 2. И выходим на третью струну на четвертый лад. Дальше. Снова играем 2-3-2 на четвертой струне. Потом выходим на вторую струну, третий лад. Дальше третья струна играет. Третья струна играет 5, 4 и 2. Вот так. Давайте еще раз все сначала. Вот, дошли до этого места, потом идет ход у нас такой. Его можно играть в разных вариантах. Я сыграл специально оба варианта, на электрогитаре по одному, а на акустике по другому. Давайте я вам оба расскажу, выберите, какой вам больше нравится. Играем то, что игралось на акустической гитаре. Итак, играет третья струна, второй лад. Дальше открываем третью. Играет дальше четвертая. Три, два, открытая. И на пятой струне играем то же, что на четвертой играли. Три, два, и пятая открытая, и она уже у нас идет как басовая на бой. Вот так. Можно играть в другом варианте. Вот так. Играет третья струна, второй лад. Потом четвертая струна, пятый. Пятый, третий, второй. Потом пятая играет то же самое, что четвертая струна. 5, 3, 2. И выходим на пятый лад, на шестую струну. Или на пятую открытую. Вот так. Что еще было? Еще я играл... Да. День Победы. День Победы. Вот так. Это мы играем на аккорде. Первый наш аккорд Си мажор септаккорд. День Победы. Это мы играем тот же самый Си мажор. Просто его полностью не брал. Играем четвертая струна, девятый лад, третья, восьмой, вторая и первая на седьмом ладу. Зажимаем две струны одним пальцем. Играем 4, 3, 2, 1. 4 пальца, 4 струны. Дальше аккорд ми мажор.
То же самое мы играем на аккорде ми мажор. Это играется в октаву, как мы держим здесь. То же самое. Первая, вторая на 12-м, третья на 13-м и четвертая на 14-м. Еще раз. Вот еще выход, пару нот перед вступлением. Можно сыграть четвертая струна, второй, первый лад и второй. Понятно. Вот, пожалуй, вся песня. Пробуйте, у вас, конечно, все получится. Желаю всем успехов. Спасибо. Пока.